конечно, нечто рискованное, но тем не менее это прочитано. Стихи на независимость Украины. Дорогой Карл XII, сражение под Полтавой, слава Богу, проиграно. Как говорил Картавый, время покажет Кузькину мать руины, кость посмертной радости с привкусом Украины. То не зелено-квитный, траченный изотопом, желто-блакитный реет над конотопом, скроенный из холста, знать припасла Канада, даром, что без креста, но как вам не надо, кой ты рушник, карбованец, семечки в потной жмене, не нам, кацапам, их обвинять в измене, сами под образами, 70 лет в Рязани, залитыми глазами, жили, как при Тарзане, скажем им звонкой матерью, паузы медля строго, скатерти вам, как вы, и рушником дорога, ступайте от нас в жупане, не говоря в мундире, по адресу на три буквы, на все четыре стороны, пусть теперь в мазанке хором ганцы с ляхами ставят вас на четыре кости поганцы, как в петлю лезть, так сообща, сук выбирая в чаще, а курицу из борща грызть в одиночку слаще. Прощевайте, как вы, пожили вместе, хватит плюнуть, что ли, в Днепро, может, он спять покатит, брезгуя гордо нами, как скорый битком набитый, кожаными углами и вековой обидой. Не поминайте лихом вашего неба, хлеба, нам подавись мы жмыхом, и потолком не треба, нечего портить кровь, рвать на груди одежду, кончилась знать любовь, коли была промежду, что ковыряться зря. В рваных корнях глаголом вас родила земля, грунт чернозем с подзолом, полно качать права, шить нам одно другое. Эта земля не дает вам, кого нам, покоя. Ой, это Левада степь, краля баштан вареник. Больше поди теряли, больше людей, чем денег. Как-нибудь перебьемся, а что до слезы из глаза? Нет на нее указа ждать до другого раза. С Богом орлы, казаки, гетманы, вертухаи. Только когда придет и вам помирать, пугаи, будете вы хрипеть, царапая край матраса, строчки из Александра, а не брехню Тараса.